Всем привет! Это снова я, Ксения Капустинская. И вы на канале делаем поделки для кукол. Итак, сегодня мы будем делать кошелек для нашей Хаулины. Да, она вот такая вот есть. Я делала вот такой. Да, я делаю два канала. Делаем для кукол и Ксения Капустинская обычные каналы. Делаем для кукол в этом канале, мы делаем все для кукол. Я делала сама такую вот сумочку, которая открывается, так вот можете видеть, и закрывается. Она без замка, но она очень легко можно сделать, но лучше ее красками не красить гуашью. Так, это не мешает, по-моему? Нет, не мешает. Итак, для этого нам надо линейка, потому что мы будем делать кошелек. Нам понадобится делать много чего. Нам понадобится делать денежки, кошелек. И это все сделать, склеить. А для денежек еще понадобится нам черный фломастер или маркер. Черный. С помощью линейки мы сделаем настоящий кошелек и делаем так же денежки, только чуть-чуть поменьше. И для этого нам надо гуашь, лучше всего три цвета. У меня будет голубой или такой голубой кошелек. Значит, нам для этого понадобится белый цвет, чтобы делать денежки более, чтобы сделать денежки светло-зеленый. Сам цвет для денег. И синий, он понадобится нам сделать голубой. Белый нам понадобится для два. Вот так вот поставлю. Нам нужна газета, чтобы не испачкать стол или пол. Снимаем стол, и это моя мастерская. И, конечно же, нам понадобится сумочка, которая у вас уже есть. Можете сделать или купить. Да, украшение для кукол. Вот так. Сумочку можете сделать или просто. Кисточка подам. Стаканчик не проливайка. Ножницы. Обычный карандаш. Серый карандаш. Обычный карандаш. Обычный. И скотч. Желательно маленький, потому что мы будем мало делать. И, конечно же, как же мы будем делать кошелек и деньги, если нам понадобится белая бумага. Мы ее будем красить, поэтому цветную тоже можете взять. Но надо сделать так, чтобы она была двухсторонняя. Нам понадобится с одной стороны. Так, давайте приступим. Берем один лист бумаги и берем и имя в кончике делаем, как вам сказать, будем делать, например, 6 денежек. Оно будет сантиметров 3 сантиметра. Ой, будет сантиметров 2. Будет 2 сантиметра. Должно у вас получиться 2 сантиметра. Потому что с помощью 2 сантиметров денежки будут более, лучше сделать 1 сантиметр. Или даже 2, если вы захотите, по желанию, но не больше 2. И так 6. Это получится так по росту 1 сантиметр. Ой, половину сантиметра. И это должно получиться, не знаю сколько, но
можете сделать, смотрите. Возьмем 2 сантиметра. Тогда вам придется сделать кошелек 3 сантиметра. Это будет нормально. Придется нам 1 сантиметр где-то. И рост 1,5 сантиметров. Угу. Потом возьмете белый и зеленый. Сначала берете зеленый и раскрашиваете. Ну, желательно это делать после того, как вы это обрежете. Но это будет уже неудобно, когда вы это сделаете. В первую очередь делаем денежки. Я уже его зеленым покрасила. Ну, лучше делать большого цвета. Где-то 1,5-2 сантиметров. Потому что так будет лучше. 1,5-2 сантиметра. И 1,5-1 сантиметров. И 1,5 сантиметров делаем денежки. Мне приходится делать это по линейку, потому что под линейку будет лучше. Не это маленькое создание. О, видите? Итак, я снимаю. Да, это будет видео очень долго. Обрезаем такие 2 штучки. Это, то есть 50, 50. Мы напишем 50. Вот так. Да ладно. И измеряем ширину первого и 0,5 сантиметров. И делаем так второй раз. Можете сделать. Это сделать легко. Вот так. Так, вот это убрала? Быстро. Нет, убрала с дивана. Извините, я потеряла целую минуту. Целый час. Целую минуту. А где иголка? Я не знаю. Ну, ты же брала где-то. Не знаю. Может здесь есть. Ну, здесь не точно нет. Если я это видео увижу в интернете, я тебя удушу. Меня понял? Да. Так вот. А будем? Так, ой. Так, вот получится. Потом обрезайте. Первую денежку, вторую, третью
4 и 5. 5. А 10 разделить на 5 равно 2 звездки. Не знаю. Ну, раскрашиваем полностью с одной стороны зеленый цвет сначала. Сначала в первую очередь зеленый цвет. Потом как краска. Вот. И у нас должно получиться вы обязательно возьмите газету. Так ешь. А не хочешь, иди на кухню. Сейчас. Вот так вот. Обязательно. Но если у вас нету белого, просто у вас есть светлого, тогда вас поздравляю, но все равно надо белый брать. Если у вас есть светлый, белый не понадобится. И пока наши денежки, конечно же, пока наши денежки сохнут, ну, мы сразу же покрываем их белым краской. Желательно брать гуашь, потому что гуашь, она очень хорошо смешивается, а акварель как будет не так. Она гуашь более светлее делается и более как настоящий. И вот сохнут. А пока они сохнут, мы сделаем кошелек. Для этого нам надо... мы возьмем довольно 30 сантиметров. Да. И возьмем 2 сантиметров полностью. И 3 сантиметров еще добавляем. Потом 1 сантиметр на 2 сантиметра мы берем. И вот так вот делаем. А в следующем видео я обязательно сниму, как делать карандаши. И пенал. А пенал вот все могут сделать. О, боже мой. Вот так. Вот так вот. И остальное вы делаете. У вас должно получиться маленькая... У вас должна получиться вот такая вот кроватка. И подушку мы обрезаем. Потом берете, видите, вот так вот делаете. Потом с помощью скотча вот так вот прилепляете. Но сначала надо вам красить. Видите, это будет видео очень долгим, наверное.